Всем привет, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание на воске». Что гремит, что стучит, кто на вашем пороге стоит, что дверь открывает и кто на ваш порог ступает. Давайте рассмотрим отливку самыми скорыми событиями вашей жизни. Перед тем, как начну, как всегда, вам скажу спасибо за то, что пришли, за то, что создаете этот чудесный свет в комментариях, через лайки, через подписку. Знаете, что делать. Не буду повторять. Главное, расслабьтесь, смотрите куда угодно. Повторите вопрос от себя. Гремит, стучит. Кто на вашем пороге стоит, что дверь открывает, и кто на ваш порог сейчас вступает? Смутное ощущение, оно может касаться внешней оболочки. Как будто бы сейчас решаете какие-то вопросы, касающиеся здоровья, самочувствия и так далее. Знаете, здесь на прошлый момент. Я понимаю, что все, что мы сейчас имеем, это результат прошлого. Но здесь, знаете, это может касаться, например, какого-то качества характера, я не знаю, психосоматика, пытаюсь это обречь в человеческие слова более, но здесь может вообще затрагиваться, например, прошлой жизни и проблемы с самочувствием, вот касающиеся одного и того же сценария поведений. Я не буду в это сильно углубляться, просто вот вы решаете какую-то задачу сейчас, связанную с самочувствием. Так, будет какой-то скоро телефонный разговор, но вы как-то напряженно в нем себя чувствуете. Это не разговор с каким-то приятным, близким человеком. Это разговор, который вас напрягает. В напряжении держитесь. Люди домами. Дом. Это не просто старшие люди, это, знаете, могут быть, например, бабушки, дедушки, вот прародители. Общение с ними или вот какое-то внимание им. На мужчину силуэт похож, испытывает стресс из-за человека выше. Например, стресс, связанный с начальником, с кем-то вот старше. Вы постоянно о чем-то дискутируете, и это сфера дома, семьи. Обсуждаете какой-то вопрос постоянно. Вы окажетесь в новом месте, или это новый дом, вот новая точка. Вас призовут не быть одним или одной, или призыв оставить одиночество. Здесь процесс, в котором вы, видимо, в одиночестве выбирали находиться. Вас кто-то буквально вытаскивает или говорит: приходи к нам, или идем в общество какое-то людей. Два друга встретились, два мужчины. У вас очень резко, вот у вас другие планы были, и вас резко куда-то позовут. Могут, знаете, позвать, например, в последний момент. Или забыли позвать и зовут уже, когда что-то началось, в таком ключе. Мужчина вырисовывается, рядом морда пса. Мужчина, может быть, приобретает собаку, или мужчина с собакой. Какой-то важный момент.
у вас шаг и показывает сердце, направление пути. Все в дорогу выстраивается. Вы сейчас пойдете или поедете, или это, в принципе, направление ваших мыслей, действий и так далее, но основано оно вот то, как вам хочется. По сердцу выбирайте то, вот процесс чего будет в наслаждении уже. Не нужно дожидаться цели, потому что сам путь вот доставляет какое-то наслаждение. Путь сердца, называйте как хотите. Вот какое-то мероприятие, связанное с людьми, с приходом, с приглашением их сначала, а потом какой-то кульминационный момент. Здесь люди передают что-то друг другу, поздравляют с чем-то. Вот такого рода мероприятие успешно пройдет. Вы и второй человек. Развилка. Вы какой-то... Развилка здесь, развилка здесь. Где-то решение пытаетесь принять, или это путь, поиск решения в отношениях с каким-то человеком? Бумага. Вам кто-то, знаете, может показать договор, документ, в котором фигурирует либо, например, договор, кольцо внутри, либо, например, продемонстрировать кто-то может свидетельство о браке в таком ключе. Или договор, вот документ, и внутри договор. Так, человек, этот человек эмпатичен, в основании чаша. Тянется, и это в горле, как будто бы мечта исполняется. Вот за постоянным источником хорошего дохода. Рыба. Какое-то, знаете, предложение о постоянном заработке. Вы так, слегка в тупике вырисовались, но это очень краткосрочная ситуация. Но вы можете вот в самом моменте сказать или крикнуть в сердцах, что нет никаких идей. Или как решить это, я не знаю. Или ничего не приходит на ум в таком ключе. Но это очень краткосрочная ситуация. Не сильно эмоционируйте. Все придет. Идея появится. Так, у кого-то испорченное зрение, может быть. Заблокированное. Здесь какая-то проблема в зрении. Вам кто-то может пожаловаться. Вот женщина, мягко говоря, в удивлении, очень удивляется чему-то. Рот открывает, молчит, не может ничего сказать. Достаточно солнечная ситуация, солнце, относительно денежной суммы или денег приходящих. Большая денежная сумма, много денег. Вам нужно, вот если это документ касается вас, быть максимально внимательным к какому-то документу. Вы со вторым человеком куда-то идете. Вот буква А соединенная, что-то обновляется. Внимательность. Вот есть какие-то темные пятна, что не рассмотрели или о чем не подумали. Никто случайно, буквы вырисовывает, никто случайно не пишет книгу, я не знаю. Какие-то буквы пишутся. Несколько раз человек к этому занятию подходит. Что-то писать нужно. И какая-то хитрость, рядом лиса прорисовалась. Хитрость в написании чего-то. Морда лисички.
Знаете, вы будете сейчас принимать решения. И на выбор повлияют на себя, на вас взятые обязательства какие-то. Вы кому-то что-то либо пообещали уже, либо кто-то на вас рассчитывает. Вот вы примете решение кого-то не обидеть, как будто бы. Хотя, вот, если не пообещали бы, то выбор бы сделали более свободно. У вас в прошлую сторону уходят какие-то тяжелые моральные страдания, но как будто бы вот морда пса вырисовывается, как будто бы должен был быть человек, который вас поддержал, скорее всего, женщина, друг, двойка. Знаете, у вас дерево рисуется через дорогу. Кто-то может жить на далеком от вас расстоянии. Например, вы в одном месте, а родственники далеко или за границей, например, той же. Вам кто-то... Вот в этом сообщении, скорее всего, будут либо смайлики, там, не знаю, эмоджи, сердечки, либо это сообщение будет пестрить каким-то признанием. Очень много любви, симпатии, энергии любви, тепла в этом сообщении, которое получаете. Мои дорогие, вот такая картина на самые скорые события вашей жизни получилась. Пусть все не нужно останется в этом воске, а на самом деле произойдет и проиграется в вашей жизни только счастье, успех, добро, свет, мир, любовь, здоровье и благополучие. Спасибо вам за внимание, всем чудесного вечера и пока-пока.